утром я проснулась раньше подъема, потому что мальчики очень сильно шумели. Я не шумел. Я вот только проснулся и сразу... Шум! Да. Через 5 минут. Никита, шум. Но... А мне все понравилось, все было супер. Все это ничего. Да как это ничего? Да вот так. Да вот так. Такое тоже бывает. Хватит. Да ладно. Без проблем забирайте мои. И мне. Да у тебя Я уже говорила. Юля, Все. Ты же уже в минус вчера ушел, Никит, что забыл? Ну ничего страшного, 0 родничков. Я не договорила. Никитос, говори. Что говоришь? Говори. Я тебя снимаю. А кто если вот это? тишина. Так. Лицо. Убрала лицо от меня. Иди вниз. Я тебя боюсь. Не трогай. Идите, а то Не трогай. Шум! Да. меня избивали. С мечом. Позовали просто. Его Андрей, уйди, он стреляет, он видел? Третий отряд. Ну да. Шум! Да. Шум! Лука. Что это? Замолчи. Игра. Сегодня мы проходили станции. Сегодня мы проходили станции. Очень сильно понравилось, что вы все, в основном вы все повторяли. Это очень-очень классно, что вы все танцуете. Да, были люди, дети, которые не танцевали, но в основном вы танцевали. И да, у нас завтра день рождения. У меня. У Никиты завтра. Ага, сейчас прям у тебя. Завтра. Мы завтра будем его поздравлять. Завтра. Никитос, уже за 100 барей. Аня, Сейчас до меня дойдет. Так, да. Сегодня произошло одно происшествие очень сильно неприятное. Катя Мишура сегодня ударилась об стену. Вот. А знаете, когда это произошло? Тишина, Катя. Это произошло так, тишина. Шум! Сегодня после столовой вы все стояли, я вам открыла, вы забежали очень все быстро. Такого больше не будет. Сейчас вы будете, вернее, каждый день вы будете заходить по одному человеку, потому что вот такие происшествия с ударами об стену нам не нужны. После ужина это будет. После ужина, да, будете заходить по одному перед купанием. Когда вы заходите, вы просто табором бежите. Этого не надо. Либо спокойно все заходим. О, меня тоже Тишина. оттолкнули. Я знаю, потому что такая толкучка, конечно, вы будете толкаться. Да, я разговариваю. Поэтому вы будете заходить по одному. Либо, если завтра вы будете в тишине заходить, то можете несколько людей заходить. Но лучше по одному, потому что травму, а вы бежите, не надо это. Садимся за стол, и заходим. По одному. Завтра у нас мероприятие цирк. Мы хотим шум! Нам нужны будут. Будем